привет, чудесная, с вами Акта, и сегодня исполнится моя очень-очень давняя мечта. Может быть, помните, я снимала видео перед Нью-Йорком, где рассказывала про какие-то штуки, которые я хочу здесь сделать. И, конечно, не все у меня, честно говоря, получилось, но сегодня предпоследний день в Нью-Йорке. И сегодня я хочу посмотреть на него с высоты птичьего полета. Поэтому я вас сегодня беру с собой на вертолет. Мы с вами поболтаем ногами с вертолета, посмотрим на Нью-Йорк. Я ожидаю просто какие-то головокружительные эмоции и очень хочу с вами их разделить. Погнали! Мне вот такую штуку для айфона, сказали снять кейс, и она вроде прям крепко-крепко держит. Надеюсь, что с ним ничего не случится. Меня упаковали вот в такие вот ремни. Посмотрим, что будет. Мне кажется, что они должны как-то крепиться к сиденью или к вертолету, или еще что-то. Мы приехали на вертолетную площадку, и тут такие маленькие вертолетики. Я даже не думала, что они такие маленькие. И тут была какая-то неразбериха с временем, сколько я буду летать, потому что все группы перепутались, очень много было народу. И у меня такое чувство, что я буду летать полчаса. Наверное, сейчас очень громко, но я надела наушники, и я очень хорошо себя слышу. Вот, сейчас будем взлетать, уже один вертолет улетел, у меня не самое лучшее место, я хотела место, где прям ноги можно свесить, но тут вообще никак. Ну, как бы, попробуем, давайте попробуем. Fire as the wind blows. I don't ever rich enough for pride. I see $1 billion in your eyes, even if we're strangers till we die. I wanna run away. I wanna run away. Anywhere out this place. I wanna run away. Just you and Мы приземлились, и это правда был какой-то удивительный просто опыт. Я под таким впечатлением. Мы летали 30 минут, но они все пролетели очень-очень быстро. Вообще как будто минут 15 или 10. Я наделала кучу фотографий. Я просто там не переставая снимала. У меня еще дух захватило, и я просто такая, типа, я не могу дышать, это так круто. Вот, так что я супер счастливый человек, у которого исполнилась большая мечта. Я надеюсь, что вам тоже понравились кадры, которые я наснимала, и они вас вдохновили, зарядили на что-то хорошее. Вот, поеду я в центр постепенно. Остаток этого дня хочу провести в центре, и сейчас еду из Джерси на Манхэттен. Дело в том, что с утра я уже каталась на Манхэттен к 9, потом вернулась обратно в Джерси и, собственно, поехала летать на вертолетах, а площадка вертолета находится за Джерси. И сейчас я опять еду на Манхэттен, просто потому что сегодня мой последний день в Нью-Йорке, и мне не хочется упускать его. И хочется просто по максимуму им насладиться. И мне кажется, за эти 3 недели я просто вот... Ну, мне не хватает. Мне не хватает все-таки. Наконец-то сегодня поем. Мы пришли в Покебол. Это одно из, в принципе, моих самых любимых мест.
Здесь дают огромные такие боулы, которые ты можешь наполнять всем, чем ты только захочешь. И туда дальше докидываешь рыбу, курицу и вообще все такое. Вот. Получается очень полезно, и этого причем еще очень много. У меня здесь где-то там лосось, курица, грибы, манго, авокадо. Короче, очень-очень странная смесь. У меня не подходит ни одна крышка. Ну что, ребятки, я в Сохо, и сейчас подходит к концу мой последний день в Нью-Йорке в этом году. Я надеюсь, не последний вообще, потому что я сюда обязательно вернусь. И я хотела немного суммировать все наше путешествие и поговорить о том видео, которое я снимала давным-давно, но сейчас, мне кажется, что давным-давно, когда я выпускаю по видео в день, на самом деле где-то около месяца назад, где я говорила о том, что же я запланировала в Нью-Йорке, что я хочу сделать и о чем я мечтаю. Осуществление одной моей мечты вы видели только что. Я реально сегодня полетала на вертолете. Это безумие, потому что я думала, что эта мечта самая невыполнимая, самая сложная, и, скорее всего, она у меня пролетит. Что насчет других? Я мечтала посидеть на небоскребе в баре. И эта моя мечта тоже осуществилась, но уже под конец. Так случилось, что все это время я снимала и снимала и снимала, но у меня не было времени вот именно для себя. Именно посидеть в баре, расслабиться, посмотреть на Нью-Йорк свысока. И когда папа приехал, он, походу, решил, что нужно выполнять мой план, и он меня повел на небоскреб, говорит: вот, ты хотела. И я сидела там, и я была настолько счастлива. Это было так правильно и так хорошо, потому что мне кажется, что я со всей вот этой моей суматохой, я настолько забыла уже про вот этот мой план, а когда он начал выполняться, это реально срывает крышу. Я хотела побегать в Центральном парке. Знаете, когда я смотрела на расположение моей квартиры, я думала, что до Центрального парка реально будет добежать. Нет. Из Нью-Джерси нереально добежать до Центрального парка, если вы не марафонец. Но я бегала в Джерси, и я ловила такой невероятный кайф от того, что я нахожусь в Америке, я могу просто выйти из своего дома. У меня на улице хорошая погода, я могу побежать в какой-нибудь парк, на стадион, который находится рядом в Джерси. Просто найти там площадку, позаниматься, и просто это будет мне в удовольствие. Я буду счастлива. Я это утро начну шикарно. Одним из первых пунктов было побывать на неделе моды. То есть побывать на показах, поприсутствовать и вживую увидеть, как же это все проходит. И этот пункт выполнился на все 100. Просто все показы, на которые я планировала, хотела, я их посетила. Несколько показов я пробила сама. Один мне подогнала моя подписчица. Огромное ей спасибо, она мне сделала проходку. Вот, я побыла на неделе моды. Да, возможно, не на самых крутых показах, но, тем не менее, я тут побыла. И это значит, что в следующем году я приеду, и я пойду на более крутые показы. Как бы, чего бы нет, мы с вами Нью-Йорк будем завоевывать постепенно. Ну и последняя мечта, которая не исполнилась, да и, в принципе, я просто поняла, что я перехотела. Я на самом деле этого не хочу, это побывать на горячей йоге. Вот йога все-таки это не мое. Вот, знаете, горячая, холодная, прохладная, вообще не мое. Я понимаю, что я не хочу, это навязано обществом, как бы все говорят, там, горячая йога, такая она прям фэшн. Пофиг, не хочу, не буду. Если меня не тянуло к этому, значит, не надо было это делать. Такие вот дела. И вот на часах почти 7 вечера я попиваю матчу в Сохо, и я понимаю, что каждый день здесь, в Нью-Йорке, я не продавливала. Я просто все сделала правильно. Я этот месяц, вот эти 3 недели, я прожила настолько ярко и настолько круто, так много у меня впечатлений. Нью-Йорк — это вообще для меня какая-то огромная школа жизни. Ты здесь месяц, а такое чувство, как будто ты здесь полгода, и опыта ты получила столько же, сколько получила бы в Москве там, за полгода. Завтра у меня самолет в Майами, так что полетим мы с вами на пляж, будем смотреть всякую красоту. Это будет не Нью-Йорк, но это будет просто что-то совершенно другое. И я, как всегда, беру вас с собой. И да, не забывай ставить лайк, подписываться на мой канал. И, конечно же, с вами была Акта. Пока.